Добрый день, с вами Андрей Мальцев, ваш личный эксперт по бренду POSystem. В этом ролике речь пойдет о звуковых колоннах. Погнали! Звуковые колонны получили такое название благодаря вертикальному размещению нескольких динамиков в вытянутом корпусе, похожем на колонну. Их особенная конструкция позволяет направить звук именно в то место, которое вам нужно. С помощью звуковых колонн вы можете обыграть даже самые сложные геометрические особенности помещения. Используются звуковые колонны как для озвучивания больших внутренних помещений с плохой акустикой, так и на улице. Они решают самый широкий круг задач – речевые объявления, звуковая трансляция, фоновое музыкальное сопровождение. Например, вы можете применить звуковые колонны на таких объектах, как транспортные площадки, парки и зоны отдыха, торговые центры и павильоны, спортивные учреждения, складские помещения и мастерские. Если в этом перечне есть ваш бизнес, давайте сделаем его с POSystem более прибыльным. С вами был Андрей Мальцев, ваш личный эксперт по бренду POSystem.